Разведение осетровых в домашних условиях. Такое возможно, и это приносит неплохую прибыль. Семья Газиевых из села Нестеровское разводит у себя в огороде ценные виды осетровой рыбы. Для подводных обитателей здесь созданы необходимые условия. Но это не единственное направление, которое освоили фермеры. Мадина Пугоева расскажет. Скользкий тип, так в семье Газиевых в шутку называют стерлядь, которую завезли сюда еще год назад. Тогда рыбовод-любитель Саид Хасан и начал реализацию своей идеи по разведению осетровых. Мальки уже набрали вес, однако в зрелом возрасте они могут достигать до 1,5 метра в длину и около 15 килограммов в весе. Сейчас она весит, где-то грамм 900, может, примерно, 800. А жабры говорят у нее, что как у акулы. Что еще? Года 4, где-то вот так. Из осетровых пород она самая, раньше всего созревает для икры. Именно стерлядь. Потому, наверное, больше стерлядь люди разводят. И не зря, ведь именно этот вид рыб считается самым редким. Настоящий деликатес среди морепродуктов. Метать икру стерлядь начинают в 4 года. К этому времени она успеет подрасти, а Саид Хасан, возможно, открыть свое рыбное хозяйство. А пока молодой и предприимчивый парень набирается опыта в новом для него деле у себя дома. Этот небольшой искусственный бассейн он подключил к замкнутой системе водоснабжения, которую, кстати, смастерил тоже сам. Он, 250 тысяч где-то заводской стоит, а я его сам из стиральной машины. Из стиральной машины я его собрал. Всю автоматику, все сам. Информацию, конечно, брал с интернета. 1600 у меня обошелся. Механический фильтр для очистки воды Саид Хасан подключил к биологическому. В этой емкости аммиачная вода превращается в нитраты, попадает в полость ультрафиолетовой лампы, а после снова сливается в бассейн. Такую нехитрую установку вместе с мальками рыб он приобрел для разведения различных видов осетровых. Однако на практике идея начинающего рыбовода стала полезной и для Азы Газиевой. В прошлом бухгалтер, а ныне садовод-любитель. Аммиачную воду в качестве удобрения она использует для выращивания различных сортов помидоров. Это черный принц. Я уже их очень много срывала, поэтому их не так много сейчас. Я их солю. Это мой любимый сорт, сладкие помидоры. Потом в этом году я посадила тигровый, называется тигровый. Очень хороший сорт и очень вкусные, сладкие, прям сладкие сахарные помидоры. И хотя женщина далеко не профи в этом деле, за год уже добилась успеха в садоводстве. На 50 квадратных метрах земли Аза установила небольшие теплицы, в которых выращивают аж 8 сортов помидоров. Химические препараты Но самая большая гордость – это розовые гиганты. Абсолютный рекорд для Азы Газиевой – 789 граммов. Помимо аммиачной воды, женщина использует еще и специальные фитолампы, которые позволяют продлить световой день для этих растений зимой. И хотя оба проекта для семьи Газиевых могут стать прибыльным бизнесом, начать свое дело они планируют с запуска рыбного хозяйства. Местные власти намерены выделить для этих целей земельный участок. Это не обрабатываемая, не сельскохозяйственная земля. Это заброшенный участок такой земли, но там есть именно подходящие условия для разведения рыбы. Это родниковая какая-то, там есть вода, родниковая вода, и поэтому именно этот участок мы хотели бы рассмотреть вопрос. Икра, мальки рыб, осетровые и другие ценные породы. Саид Хасан планирует наладить производство рыбы и морепродуктов в ближайшее время. При запуске проекта на полную мощность доход составит до 10 миллионов рублей в год, а продукция Газиевых, возможно, заполнит прилавки магазинов в республике и за ее пределами. Мадина Пугоева, Рамазан Зурабов, Новости 24.